Короче, блядь, получилось завести, блядь, эту железяку. Сейчас заливаем масло, правда, блядь, она пробитая, блядь, радиаторы. Попробуем ее дотащить до переправы, а дальше, блин, дальше мы ее потянем. И сейчас еще аккумуляторы привезем. И попробуем вот этот управленческую реостатик вытащить, блядь. Тоже очень неплохой. О, дуже гарні машини. І я думаю, ми їх теж витягнемо.